Здравствуйте, мои дорогие подписчики и гости моего канала. Всем большое спасибо, что смотрите, подписывайтесь, ставите лайки и комментарии. Предлагаю вам посмотреть второй расклад на тему «Ветер перемен, что принесет в вашу жизнь». Помощником в раскладе будут у нас карты Таро прерафаэлитов. Давайте узнаем, какие будут события, перспективы, какие будут важные моменты, что хорошее придет в вашу жизнь. На выбор будет у нас 4 позиции. Первая позиция, вторая, третья и четвертая. Внимательно посмотрите на все варианты, интуитивно выберите свою позицию. Напоминаю вам, онлайн-расклад носит общий характер и не является индивидуальным. Независимо от того, когда вы смотрите этот расклад, он для вас будет проигрываться, будет актуальным. Я думаю, вы уже выбрали. Кто не успевает, ставьте на паузу, а мы начинаем с первой позиции, и выпадает двойка пентаклей. В этот период не следует ни к чему относиться серьезно. Лучше прожить играюще легко. Проявляйте гибкость. Пробуйте что-то новое и не отказывайтесь, если не получается с первого раза. Повторите попытку. Возможно, кто-то из вас будет отдыхать, развлекаться, встречаться с друзьями. И совет вам: балансируйте, приспосабливайтесь и не забывайте о тех, кто рядом с вами. Желаю вам удачи. Вторая позиция, кто выбрал? Выпадает старший аркан «Звезда». Карта указывает надежды на новую жизнь, на вдохновение, на перспективы. Некоторым указывают на раскрытие талантов и интуиции. Это время покоя и погружения в мечты и фантазии. Хорошее время для творчества, медитации и разговорам по душам. Все, что вы задумали, скоро может осуществиться. Надо немного подождать. И совет вам: будьте искренни и честны. Верьте в себя и в лучшее будущее. Желаю вам удачи. Третья позиция, кто выбрал, выпадает туз кубков. Это период эмоционального подъема, проявления любви, заботы и чувств. Возможны новые знакомства, рождение детей и общение с близкими. Для некоторых указывают на поддержку родных, на гармонию, возможность испытывать настоящее чувство и заниматься любимым делом. Хорошее время для начала какого-то дела или вдохновения. Постарайтесь подойти к делу неформально, с чувством и желанием. И совет вам: проявите чуткость и заботу, разделите радость с близкими. Желаю вам удачи. И последняя, четвертая позиция, кто выбрал, выпадает королева кубков. Это будет спокойный период благополучия и защищенности. Любые события связаны с семьей, встречи с мамой, разговоры по душам. Возможны замужество и рождение ребенка. Глубокое участие в какой-то проблеме, поддержка какой-то женщины. И совет вам: проявите заботу и участие. Прислушайтесь к своей интуиции, она вам может помочь в принятии решения. Желаю вам удачи. Вот такой у нас получился расклад на тему «Ветер перемен, что принесет в вашу жизнь». Желаю вам побед во всех начинаниях, любви, счастья и душевной гармонии. Благодарю вас за внимание. Активнее подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать следующие видео. Ставьте лайки, комментарии и до новых встреч на канале.